Наконец-то мы ощущаем бразильский вайб. Погода улучшилась, солнышко вышло, люди собираются на пляжик, а мы ждем наше такси, чтобы отправиться уже непосредственно на веню. Ведь сегодня у нас игра против Liquid Best of 1. Вчера наша оплошность против Cloud9 привела нас к тому, что мы сейчас находимся в корзине 1-1. И вот наш оппонент сегодня Ликвид. Довольно ранний матч. Надеюсь, ребята успели выспаться. И надеюсь на хороший результат. Хочется все-таки день такой прекрасный. Если вы хотите такую же футболку, как у меня, посмотрите, какая она прекрасная, с таким вот котиком, то вы можете заказать ее в Нави Шопе. И у вас есть очень много причин для того, чтобы это сделать. Не только потому, что она качественная и красивая, но и потому, что весь доход от продажи с этих футболок пойдет в фонд Happy po, который помогает приютам для бездомных животных по всей Украине. Поэтому давайте поддерживать, давайте делать классные, хорошие хорошие, добрые дела, ходить в классном на мерче Нави и болеть за команду. Да, наш такси уже подъезжает, поэтому мы пошли. Як твої справи? Такий ранній ранок. Око який ти прокинувся? В 7.40. 7 Дуже рано. І сьогодні в нас ліки. Ми з ними пракались доволі таки багато, коли був кемпові. І були клуб матчі, близько грали. завжди на практику. Uh -huh. Офіційні матчі трохи інші. Бо вони непогана команда, в них є свій стиль, і там робить якісь свої фішки. В цілому, мабуть, цікавий матч я думаю. Ви так відрвалися в топу останнім часом, дуже набрали, так багато про них говорять зараз, зараз. А вчора в них було два Інферно, на яких вони виграли та програли, у нас було два міражі. Що буде сьогодні? Мабуть, але не знаю з важ. Міраж знову? Я не хочу, але думаю, так. Але в Андрія яску запитаємо. ти карту не знаєш? Ні. Серйозно? Ні. Карта вже 23. Ensched? Engine. Подобається інше? Так, мені подобається. Кожна Так, Мені подобається. прикольно, так, мені подобається. прикольно. Да, прикольно. Да. ну я ходив Богу, більше на, да, на да, дуже, дуже буде занадто мірашку. Це плюс. Людей немає зовсім, да. Подивись. Ну зараз, зараз прийдуть, зараз прийдуть ціну. Не проблема. Хвилин да, 10 я думаю, що все буде. Як думаєш, кого буде підтримувати? Нас? Нас? Нас. Нас? Я сказав, що не дуже а, що розважала публіка, коли куря прийшла тобі, як було чутно. Коли Фурія грала? Коли, коли ми грали проти гітарі, ті фурія прийшла на сцену. А, ні, там не було чутно. Не було чутно? Було ну, чутно, коли ми грали проти Cloud Nine. Наш мікро не працював. А, ну, мікро інколи заважали дуже? Так. Не дуже, але інколи заважало. Ну добре. Сьогодні ми будемо розраховувати на підтримку залу. Так, людей небагато, покажи. Вчера мы видели людей в футболках Нави, мы вам показывали фанатов. Надеемся, что сегодня в первой игре они тоже придут. Но пока как-то так грустно, одиноко. Вчера тут такое происходило. Мы так близко, кстати, сидим к Ликвидам. Наверное, так вчера и с было. В общем, вот прямо они здесь сидят. Не знаю, страшно. Будет Ancient. Давайте посмотрим просто на статистику по Ancient. Ну, у нас небольшая, как вы понимаете, статистика по Ancient. И побед тоже немного. У Ликвидов 83% win rate и 6 Карт Но был а все начинаем заново, потому что все подготовились к мажору, и непонятно, что именно можно прогнозировать, поэтому никакие выводы мы не делаем и ждем старта игры. Когда проходят международные турниры, мы слышим именно англоязычных комментаторов в зале. Но Бразилия это, естественно, другое дело. Так долго местная публика ждала мажор, и организаторы не могли их обделить и оставить их без своих собственных комментаторов. Вы, наверное, все знаете Гаулиса это невероятно популярная личность наверное, самая популярная личность в CSGO, что касается медиа в Бразилии, наверное, во, всей, во всех странах, которые говорят на португальском языке. В общем, он находится прямо здесь в зале, ему организацию специальную зону, из которой он комментирует специально для того, чтобы на фоне был зал и вся эта атмосфера передавалась на стрим. Это все транслируется в зал, чтобы, ну, собственно, публика слышала э, комментарии на своем собственном языке и понимала, о чем идет речь. И на самом деле это добавляет атмосферу на стрим. Мне кажется, что очень долго действительно ждали фанаты этого момента и, ну, как-то так тепло, прикольно. И они не такие формальные, как англоязычные комментаторы. Они сидят там в шортах, в обычных футболках, приглашают кого-то, просто там что-то мочат, общаются. То есть у них своя такая атмосфера камерная. И, ну, очень прикольно, в общем. Ну что, друзья, я разочарована, если честно, потому что зал топит залипает достаточно активно. Есть люди, которые нас поддерживают, но почему-то больше топят за вот это, это самый активный, громкий всех. Я на кое-что заметила, пойдем за максимум, да, как обычно, сильная сторона. Потом переходим на теров и ни на секунду не расслабляемся. Каждый раунд, каждое действие мы делаем вместе, как команда. Потому что это нет. Давай. Ну, уверенность. Давай! Рожай, yeah Какого черта? Очень немножечко грустно, но это киберспорт, такое случается. Я думаю, что ребята будет возможность еще не один раз забрать свою победу, навязать свою игру. Мы верим ребята, ребят, и я думаю, что все будет окей. Просто... М Множечко грустно. Множечко грустно, но, как обычно, первую, а потом, может быть, еще чуть-чуть проигрываем, чтобы потом было Они вас удивили чем-то или почему нет? Да нет, ужасно сыграли эту сторону и все, проиграли. Вы приберегли, собственно, все паузы, все тайм-ауты как раз до т стороны, очевидно. А, не получалось подстраиваться? У был какой-то, у вас был вообще в целом план на, их атаку? Вы знали, как они будут действовать там? Что нибудь Да, я не знаю, очень недоволен тем, что мы делали, потому что все раунды, которые мы пытались сыграть, мы делали неправильно. Нет оправданий, поэтому нечего сказать. Будем стараться выложиться на максимум следующих матчей. в следующих матчах. Ликвиды очень сильно поднабрали Нитро, который комбэкнулся с Валоранта. Как ты считаешь, как он индивидуально выступает после вот такого перерыва в кейсе? Да нормально, но тут делать типа не в Нитро, не в ком-то, а в нас. Поэтому все дело в нас, да. А вы проанализировали, что вчера с полдами произошло? Да, Мы тоже много посмотрели. Но ну, в целом хочу сказать, что как бы Ancient Souble с сложной стороны за, за, за те сторону играть. Но Точно. я не знаю. Первый такой матч, который я прям не понимал, что происходит за территорию. Мы просто не могли делать свой раунд. Витя, что это за суперники? Нам покупались СИС топ-5, Vitality, Liquid, Cloud9. И зараз все ще можливо поискать. Да, суперники мы могли выиграть те, що вчора, що сьогодні просто мы играем не, я, не знаю. Хочеться, якщо на це дивиться мабуть, будь сторони. Тому немає різниці, які суперники. Завтра, скоріше, все, буде фейс, в трьох-чотирьох варіантів фейс є. Якось всіх штормить. Віталіці тільки що програли Маус Спорт, Мау Ми програли. У FaZe все погано. Що поїзд? Це якийсь рівний мажор всі команди між собою. Нам хоч цікавий, як зі сторони глядача. Але я не знаю, якось відчувалося і на букем, і перед мажором що ми маємо. Ради, тысячи, мы но... uh -huh. yeah. Ладно, в точке наступного дня. Друзья, наш влог будет перемещаться во времени. Сегодня мы заканчиваем, едем в отель, а завтра мы вернемся уже с Best of 3 и ждем нашего соперника. Спасибо, что смотрите. Добрый день, друзья. Ола! Как говорят, у нас здесь 0937 У нас сегодня игровой день. Первая игра против Bad News Eagles. Все или ничего. Поэтому загружаемся в машину, едем на Вене, поехали. машинки едем и настраиваемся на игру вот это вот это вот это Милан Милан. вот это вот это вот это вот это вот это финал. это идите. вот Что вы обсуждаете, Амиран? это вот Футбол. Футбол. Представляешь, Реал Ливер и это вот Реал Ливер. это вот Но эти команды, вот могут вот это вот это вот это вот это

а? Убираем инферно оставляем даст мираж. Да. Это логично. И мираж третий. Я... Говорит, говорит, что? Ну все, давай, Андрей. Так Нет. это не я, это они решают. Так все, так. А, это мираж, думай, да. мираж третий. Мираж 3. Все, погнали. Только что произошло мопеда, как вы видели. Мы уже заходим на стадион. Будем играть Ancient New Mirage. Без миража у нас не бывает. Но Ancient New, по-моему, это очень интересно. Мопед. Давненько не видели New, а Ancient и то, что там остались незакрытые дела. Поэтому будет интересно совсем скоро начнется игра мы ведем прямой репортаж с подготовки Саша в кирке смена имиджа или какой-то знак скоро узнаем а где наши соперники? ну что нужно? нет? понятно зал пустой, что это вообще такое? где люди? фурия прошла в плей-офф, все уже можно не болеть за конкурс на я <связываю> Слышу, Слышу, было слишком мало. Посмотрите, кажется, у нас увели маленьких все таки Покажите сами. Покажите сами. Наша звезда вернулась. Саша, да. что ты там рассказывал на стриме? А, рассказывал о том, готовились мы специально к э, арене. Игре на арене зрителей. Я сказал, что к такому нереально подготовились. А как не понимаешь вообще уровня шума и вообще масштаб бедствия. Сказал, что мы вчера нашей толпой здесь человек пытались составить им хорошую конкуренцию, когда все топили против Ликвид, и понадеялся, что, может, они от нас увидели потенциал и сегодня будут вместе с нами болеть за ребят. Знаешь, как надо было готовиться? Надо было, когда у них браки, когда они тренируются, на стоять сзади них и

писечку вообще да. поэтому просто надо собраться показать лучшую игру и показать что мы можем выиграть этот турнир никто тоже домой не хочет ехать правильно никто поэтому давайте сегодня соберемся и да, давайте самое главное начинаем с первого раунда очень важно помнить за дефенс на начать хорошо а потом татера будет меньше брать фокус кто мы? кто мы, мы, мы oh no! половину. А, вторая впереди. Как вам матч? Хорошо, идем. Надо еще лучше. Все наши, вот парень О, даже наш. Все наши. Митя, да, как тебе первая половина? Изи, изи. На ее Ладно, победят? Пойдем отдыхать, все. Куда ты отдыхать пойдешь? На пляж. Капа-капана. да, все хорошо, Андрей там готовит ребята, мы сидим, ждем второй аккуратно, мы забираем Ancient, но uh, это no, Best of 3, да, мы все это помним, что эра Best of 1 для нас окончена. Мы сидели, поддерживали ребят как могли, но я очень довольна, естественно, первой картой. Фух, надеюсь, все пройдет в том же... в том же духе. Дальше нюк. Интересно. После победы ребята, как всегда, раздают автографы, несмотря на то, что фанатов было мало, но все равно все хотят сфоткаться с ребятами. Ну а, с победой, кстати. Поздравляю, поздравляю. Прекрасный матч. Смотрела? А, нет только пришла я гуляла по рио ого очередь так, привет андрей здравствуйте а, ола как у нас тут говорят а, ну что прекрасный матч только что мы увидели 2-0 против Bad News Eagles расскажи как проходила подготовка к этому плотненькому андердогу так скажем что ты думаешь может, за счет чего они вышли в легенды и вот удивили всех всех по подготовка была стандартная ничего особенного они выходят выигрывают команды и, думаю за счет мотивации за счет самоотдачи. для них очень важно и очень ценно, в принципе, добиваться этих результатов. Они в это вкладывают много чего-то, видно. Mm -hmm. вот. Главное их силы, наверное. А мы сегодня увидели Ancient и Nuke, вот с Ancient у нас в том числе были проблемы. А доволен сегодняшним вашим выступлением на Ancient против этой команды? Если это был их выбор? В принципе, не было проблем с Ancient, они были скорее за атаку. Вот. А... Тут зависит все от команды, которая играет. Кто-то играет в хорошо, кто-то плохо. Нам просто не хватает игровой практики турнирной. Да. На всех картах. Мы много будкемпились, а играли, месяц не играли в турниры. Но мы сейчас просто больше сыграть матчи и мы будем в хорошей форме на второй карте вы как раз кажется 8-7 да, первая половина закончилась вы были в атаке но тем не менее забрали большую часть раундов а, как тебе защита Bedney Sigles они в принципе показывали не очень уверенную сторону в предыдущих матчах да, матча. защита так, слабая они Спирит да, плохо сыграли за депон спинзами плохо их в целом там по-моему прыгали какой-то по команде еще по-моему и по не уверен вот, то есть, да, поэтому мы решили картам, что у них там проблемы, mm -hmm. а, Но мы только-только вот. Первый нюк видим, что наиграли, чуть-чуть не -чуть, с неровностью, как раз под подкорректируем, будет лучше. Ну, это хороший был, хорошая была команда для того, чтобы да. практиковаться, да, да? да. в общем-то. А что ты думаешь по поводу фейс, который вчера вы были как раз от Eagles 0-3? А ты думаешь, с чем это связано? Что ты увидали эти проблемы? И у нас, и у Фейзов, вроде бы все фавориты, они какой-то нестабильности. Да, да. Посмотрим, как будет три витают играть. Они же проиграли Best of 1. Поэтому я не уверен, что там у них проблемы. А какая, в чем была проблема фейзов? Не заметил? Фейзы, возможно, они потеряли какую-то уверенность. Мне кажется, это сочинение обстоятельств. А, вертиго. Давай. Зачем-то отдали вертиго. Ну, дали в Пик. Они могли спокойно играть в свой Ничего сложного там нет. Они начали играть в Пик, которые они ни разу не играли в центральный матч. Это был первый фактор. Потом они их забрали. гараж. я не смотрел, но там на допах все было. Ну, в таких матчах все уже на тоненько. На тебя давит. Вот этот вылет с турнира давит. А ты хочешь выиграть слэм, и можешь а а подряд. Ну, давление, давление. О, да, давление, это, наверное, на нам знакомо. Карта, на третьем, Да, это нам, наверное, знакомо. Хорошо, завтра у нас будет, получается, либо Биг, либо Спраут, по-моему, да? Я не смотрел. В общем, да, ну, будем ждать следующий матч. Спасибо большое, Андрей. Мы уже приехали в гостиницу, обсудим немножко сегодняшний матч. 2-0, Ancient New. Вот расскажи немножко про Ancient. 12 вы закрыли сторону, взяли пистолетку. Это, очевидно, несбалансированная карта, где защита имеет большое преимущество. Нравится ли тебе этот факт? Как ты относишься к тому, что такие карты есть в муку? По поводу Ancient могу сказать, что это реально несбалансированная карта. Там нет баланса между атакой и диффенсом. Вот. И поэтому она мне не особо нравится. Uh -huh. Если брать весь макпул э, в основном, оверолл, то это самая несбалансированная карта, по моему мнению. Mm. Ну да. Это довольно очевидно и очень тяжело, если начинаешь все-таки в, в, защ... в атаке. Неважно. Короче, а есть ли вообще возможность камбэкнуть в такой ситуации, когда ты летишь и еще и во второй половине пистолетку отдал? Есть ли возможность камбэкнуть? Uh -huh. Были ли шансы? По поводу камбэка насчет шансы были у них или нет, это такое. Но вообще с такого счета реально камбэкнуть. И э, Cloud9 нам демонстрирует то, что в камбэке сейчас ну, не, не так уж и ну ладно, это сложно, но... но это реально. Реально, да, это реально. А в чем ты думаешь, была как раз проблема News Eagles, Потому что они же пикнули все-таки. И так отыграли свою карту чем их проблема была? Ну, я думаю, они пикнули эту карту, посмотрели то, что мы взяли очень мало за атаку и подумали, вот сейчас мы пикнем и так же самое мы возьмем мало. Но это вообще... Ну, я не знаю, правда, как они думали, но вполне возможно, что они так думали. Они, по-моему, не, не сделали форс после пистолетки после смены сторон, если я не ошибаюсь. Не сделали? Да. Как значит, ты относишься к этому решению? Ну, хорошо. Значит, они верили в победу, верили в камбэк. Это довольно-таки... Грамотное решение. Ну, оптимистичное, как минимум. Да. А, хорошо, завтра нам предстоит еще одно Best of 3, а, уже совсем решающее. Все решающее. 2-2 у нас сейчас счет. А, нравится ли тебе больше Best of 3 или Best of 1 играть? Вот конкретно на этом турнире? Понятно, что тему мы, мы это обсуждали тысячу раз. И конкретно сейчас, как думаешь? А, ну, конкретно сейчас Best of 3 мне больше нравится, чем Best of 1 на 100%. За то, что есть а, право на ошибку? даже не то, что есть право на ошибку, но ты нет такого, то что сам формат Бостов-3 мне нравится тем что ты играешь в свою карту, играешь в карту соперника, а быстрый 1 ты как-то играешь в среднюю карту и uh -huh. ну, короче не знаю мне Бостов-3 более больше нравится. Ну логично. А какие соперники тебе подошли завтра? или Думал ли ты об этом? Ну, на самом а, деле. Биг, спраут, Маус, Фнатик. Неважно, кто будет завтра, главное, как мы будем играть. Да, хорошо, спасибо тебе большое. Это был наш третий влог, кажется? Да, это был наш третий влог за два дня, за вчера и за сегодня. Слава богу, он заканчивается на позитивной ноте. А, Валера, что нужно сказать нашим подписчикам, чтобы они подписались? Подписывайтесь на... на канал, да, ставьте лайки. Ставьте лайки, пишите комментарии, поддерживайте ребят, подписывайтесь на инстаграм Вити. Вити? Валеры? Подписывайтесь на инстаграм Вити. И на инстаграм Валеры тоже подписывайтесь, и на твиттер, на все. Всем пока. Всем пока.